Так, процесс сборки стропил. Так вот у нас все встало. Подпилили. Почему? Потому что брус сырой. Здесь стоит эта веранда, а вот там сухая строганная доска. И вот такая вот ступешечка. Поэтому, чтобы все это скорректировать, у нас здесь специальные эти. Красавчик. Один там отдыхаешь? Один там стучишь на меня?